Купил новую резину китайскую. Трангл. 215, 55 на 17. Летом. Гонял во Владивосток. Даже дальше до Андреевки. 800 километров, короче, от Хабаровска. Да, обратно 1600. Вообще, резина вообще обалденная. Оказывалось, тихая, не слышно. Дорогу держит вообще прекрасно. Оттуда ехал 400 километров по такому ливню мы. Ну, 120 нормально идешь, не плывет. Ну и по сухой 150 вообще лихо. Так что рекомендую. Китайцы молодцы. Зимний тоже у меня Трангл. Тоже нормальная резина, короче. Впечатление, в общем, отличное. Так что Японию смысл брать нету. Переплачивать. Хватает на 3 года. У нас все тут, в принципе, на китайцах ездят нормально. Так что рекомендую.